Это зарисовка у меня про куклу. Кобыла-кукла. Точно-точно не помню, когда я ее свела, но это плюс-минус. Они паре рожать будут, как всегда, подружки. Куклышка хорошая, хорошая девочка. Вот, кобыла-кукла у нас, по-моему, не пропустила ни один год. Один раз даже родила от осла. Боже мой, какой сюрприз! Какой тверденький сюрприз у нас родился. И опять девочка. Браво, кукла, браво. Мама здесь. Наш первый выход. Все хорошо. Вышла. Все, смогла. Новорожденным же ребятам все равно, у кого сосать молоко. Для них все лошади мамы. Давай, Эвита, браво. Браво, Эвита, браво, моя девочка. Молодец. Молодец. Только так, если примет. Примет сейчас. Она все равно ни хрена не поймет, кто ее, кто не ее. Если у нее столько сейчас молока набралось, что ей нужно уже принять. Сейчас, подожди, Коля, я снимаю видео. Смотри, лошадки, как интересно себя ведут.